По своей природе человек очень странное создание. Сначала мы разрушаем, а затем пытаемся отстроить все заново. Мы подчеркиваем важность научных открытий, при этом забывая, какими способами этого добиваемся, и как беспощадно уничтожаем свою родную планету. Всем привет! Вы смотрите канал Фабрика фактов, и в этом выпуске мы расскажем вам о животных, которых человек спас от вымирания. Калифорнийский кондор является одной из самых долгоживущих птиц на планете. В среднем они живут около 60 лет, однако долголетие не помешало кондорам едва не вымереть в 1987 году. Причиной стало разрушение человеком естественной среды обитания, браконьерство, а также массовое отравление отходами человеческой промышленности, в первую очередь свинцом. В 1987 году в дикой природе не осталось ни одного калифорнийского кондора. Причиной тому послужили власти, обеспокоенные сохранностью вида, и при поддержке зоопарков Сан-Диего и Лос-Анджелеса выловили всех кондоров, которых осталось всего 27 особей. Их поместили в зоопарки, где попытались искусственно увеличить популяцию птиц. Успехи не заставили себя долго ждать. Уже в середине 90-х годов популяция этих птиц возросла, и они были возвращены в естественную среду обитания. Был принят ряд законов и программ по охране этого вида птиц. Калифорнийские кондоры и сейчас находятся на грани исчезновения, однако по состоянию на сентябрь 2016 года было выпущено 446 особей, и их популяция продолжает расти. Луизианский барибал. Это определенный подвид барибала, черного медведя, обитающего в штате Луизиана. Барибал – самый обычный североамериканский медведь, который встречается более чем в половине штатов США. Однако некоторые из его подвидов, в частности луизианский, долгое время находились под угрозой вымирания. Все потому, что барибал был и остается популярным объектом для охоты. Мало кто знает, но после знаменитой истории с Теодором Рузвельтом, который отказался застрелить медвежонка барибала, появились умилительные плюшевые мишки Тедди, названные собственно в честь 26-го президента США. Но, увы, не все последовали человечному поступку Рузвельта. К 1992 году луизианских барибалов насчитывалось всего 150 особей, обитающих в дикой природе. Благодаря комплексу охранных мероприятий за 20 лет удалось сохранить вид. Сегодня в лесах Америки обитает не менее 700 медведей, и с 2015 года вид не считается исчезающим. Хомячки. В начале прошлого столетия один зоолог отловил несколько странных и редких грызунов в Сирии. Они были описаны всего столетием раньше и получили название сирийские или переднеазиатские хомячки. Среди пойманных животных оказалась всего одна самка. Их стали видеть все реже, и зоологи посчитали, что они исчезли полностью в дикой природе. Их начали изучать и разводить в неволе в течение нескольких поколений, для того, чтобы увеличить их популяцию. Некоторые из них сбегали, остальные стали предками современных домашних хомяков. Прародительницей всех хомячков, которые живут у нас дома, является та самая единственная самка, которую поймали в начале 20 века. Благодаря одному единственному зоологу, все хомячки, которые живут у нас дома и в дикой природе, не исчезли. Белоголовый орлан. Любой американец без труда узнает эту хищную птицу, ведь это национальный символ США. Однако мало кто знает, что однажды этот вид находился на грани полного вымирания на территории США, тогда как в других географических зонах птица чувствовала себя вполне комфортно. Только представьте себе страну, символ которой вымер только на территории ее же государства. Во времена зарождения США на его территории обитали сотни тысяч орланов, однако к 1950 году их число упало всего до 412 особей. Национальная федерация дикой природы назвала основной причиной столь значительного сокращения численности браконьерство. Однако немалую роль в вымирании сыграли определенные пестициды, которые широко применялись в те времена и со временем были запрещены властями полностью. Усилия по защите редкого вида увенчались успехом, и уже в 2006 году их численность составляла около 10 тысяч особей, а в 2007 году белоголовый орлан получил в Красной книге статус вида, вызывающий наименьшее опасение. Горбатый кит или длиннорукий полосатик. Как и большинство других видов китов, длиннорукий полосатик когда-то был настолько популярной добычей, что мы едва не лишились этого морского гиганта раз и навсегда.
Когда стало совершенно очевидно, что из-за китобойной индустрии удивительное животное почти полностью исчезло с лица Земли и что его популяция не сможет восстановиться без помощи ученых, власти всех стран объединились и ввели международный запрет на охоту за китами. Произошло это в 1966 году, и на тот момент в дикой природе оказалось всего 5000 горбатых китов, то есть около 90% этих существ попросту вымерло. С 1966 года многое изменилось, и величественное животное совершило поистине триумфальное возвращение. В отличие от других созданий из этого списка, в случае китов программа по разведению в неволе физически неосуществима, ведь один горбатый кит в среднем весит 36 тонн. Для сохранения уникального вида людям пришлось изрядно потрудиться, и сложнее всего было бороться с охотниками на китов. Длиннорукие полосатики до сих пор заветная добыча для браконьеров, и эти киты периодически запутываются в рыбацких сетях, но их численность и популяция все же значительно возросла. По последним оценкам в Мировом океане плавает около 40 тысяч особей. Эта цифра звучит очень воодушевляюще, но не стоит забывать о том, что она составляет лишь треть числа горбатых китов, которые обитали на нашей планете до начала китобойного промысла. Тутовый шелкопряд. Тутовый шелкопряд полностью зависит от человека и обязан ему своим существованием. Это насекомое иногда называют шелковичный червь, хотя оно совершенно не является червем, это бабочка. Коконы гусениц этих бабочек созданы из шелка, который человек повсеместно использует. Гусениц разводят специально для получения шелка уже более 5000 лет. За это время их дикие родственники постепенно вымерли. Гусеницы, которых разводят для получения шелка, очень беспомощны, и даже после того, как с ними случится метаморфоза, бабочки не могут летать и нормально питаться. Их крылья остаются недоразвитыми, а их ротовые органы слишком малы, чтобы нормально питаться. В результате одомашнивания у насекомых отсутствует инстинкт самосохранения. Они не боятся врагов, а в дикой природе выжить не могут. Для размножения им нужна помощь человека. Несмотря на это, тутовый шелкопряд не собирается исчезать и прекрасно себя чувствует. Известно, что самые здоровые и хорошо откормленные гусеницы дадут самый лучший шелк, поэтому их холят и лелеют. Европейский зубр. Этого зверя человек почти довел до исчезновения. Европейский зубр – самое крупное наземное животное Европы, однако он был полностью уничтожен в дикой природе из-за чрезмерной охоты. Традиционно люди охотились за его шкурой и рогами еще с эпохи палеолита, однако современные охотники довели зверя до исчезновения. Солдаты во время Первой мировой войны охотились на зубров для получения мяса, несмотря на то, что прекрасно знали о том, что животное очень редкое и находится под угрозой. Последний дикий европейский зубр был застрелен в 1927 году. К счастью, несколько представителей продолжали жить в зоопарках и бродячих зверинцах. Они привлекли пристальное внимание немецкого биолога Хайнца Хека. Хек предположил, что так как современные животные несут гены вымерших предков, они могли бы разводиться в неволе и пополнить дикую популяцию. Хек не хотел, чтобы новые зубры снова вымерли. Он попробовал размножать их, взяв за основу всего 12 животных. Сегодня численность европейских зубров составляет 4000 особей. Белый или аравийский орикс. Антилопа, когда-то широко распространенная в Западной Азии. Эти дивные создания свободно гуляли по Аравийскому и Синайскому полуостровам, а также Месопотамии. Но их красивая шкура и вкусное мясо привели к исчезновению. Охота на орикса была таким привычным явлением, что туристы отстреливали антилоп, не выходя из салона своих автомобилей. В итоге, в 1972 году дикие белые ориксы были полностью истреблены. Сколько бы ни говорили, что держать диких животных в неволе плохо, но вот удивительная история спасения вида, обязанная именно домашним антилопам. Несколько особей орикса жили на территории богатейших шейхов, и с них началась активная программа по восстановлению вида. Были потрачены годы, вложен огромный труд и немалые деньги, но программа увенчалась успехом. В настоящее время в условиях дикой природы обитает не менее 1000 белых ориксов, и с 2011 года вид больше не считается вымирающим. Дальневосточный леопард или амурский барс. Дальневосточный леопард – это редчайший подвид леопардов на Земле, и в столь плачевном положении дел виноваты именно браконьеры, ведь на черном рынке за одну шкуру этого барса можно было выручить около $1000.
Эти удивительные животные обитают в Приморском крае на юге-востоке России и на небольшом участке Китая, где на них активно охотятся ради ценного меха. Международный союз охраны природы причислил этих кошачьих к видам, находящимся на грани полного вымирания, поскольку в дикой природе амурских барсов почти не осталось. По состоянию на 2015 год их численность популяции составляла менее 60 особей в России и Китае, хотя специальные меры по защите вымирающего подвида стали предприниматься еще в 2007 году, когда и была инициирована программа по разведению в неволе. Выживание этих кошек находится в опасности также и потому, что люди уничтожают их естественную среду обитания и убивают других животных, которыми питаются амурские барсы. Численность их популяции на сегодняшний день выросла почти до необходимого для репродукции уровня. В 2011 году в неволе насчитывалось уже 173 особи. Благодаря охранным мерам и программе разведения, в начале 2018 года в дикой природе жило уже 103 редких леопарда. Впереди нас ждет еще очень много работы по спасению этих уникальных животных, но пока что можно считать, что люди в очередной раз смогли спасти вид, едва не исчезнувший с лица земли. Индийский носорог. Это самый крупный из азиатских носорогов. Некогда населял огромные территории. Его можно было встретить и в Южной, и в Юго-Восточной Азии, на юге Китая и даже в Восточном Иране. Так, правда, было до тех пор, пока человек не счел носорога отличным трофеем. Стараниями охотников число особей индийского носорога сократилось до 6 сотен. Плачевную ситуацию исправили строгие индийские законы, направленные на борьбу с браконьерством и создание специальных заповедников. Сегодня индийский носорог водится только в Южном Пакистане, Восточной Индии, Непале и Бангладеше. Количество особей достигло 3000, это совсем немного, но все же гораздо больше, чем 600. С 2008 года индийский носорог считается уже не исчезающим, а уязвимым видом. Тасманский волк. Напоследок, хотелось бы отметить случай, когда человеку не удалось спасти вид. Хотя популяции многих живых существ человеку удалось восстановить, некоторые из них все-таки были истреблены полностью, и вернуть их назад пока не представляется возможным. Тасманский или сумчатый волк – пример одного такого животного. Он был самым крупным плотоядным сумчатым на планете и вымер на территории Австралии несколько тысяч лет назад, кроме острова Тасмания. Численность этих животных падала с каждым годом из-за болезней, исчезновения других существ, которыми они питались, и из-за чрезмерной охоты на него. Последний представитель скончался в Тасманском зоопарке в 1930 году. Сохранились образцы ДНК из останков этого волка, поэтому наука не теряет надежды когда-то разработать технологии по восстановлению этого уникального вида. Может быть, нам удастся исправить наши ошибки в будущем и никогда не совершать их снова. Спасибо за просмотр, друзья! Если вам понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, а также жмите на колокольчик под видео, чтобы не пропустить новые выпуски. До новых встреч!